Сегодня снова у меня обновка. На неделе я заезжал в магазин, так как на прошлой рыбалке я много чего оторвал на этом месте. Работала на прошлой рыбалке вот такого цвета, правда не этой фирмы, это вот так, если будет видно, я даже не знаю эту фирму, что за фирма. Made in Japan написано. В общем, вот это я взял. Потом что? Несколько джиголовок взял. Вот такие вот груза 14-граммовые. Так, что у меня еще? Вот даже я 3 штуки 14 грамм взял. Так, далее этот чек. Вот, на прошлой рыбалке я оторвал вот такой вот виброхвостик, вот такой оторвал. Но я взял сейчас 2 экземпляров, одну 10 сантиметров, одну, по-моему, 7,5. Вот так, взял несколько штук на всякий случай. Так, вот каракатицу какую-то взял под типа твистера. Вот оснащенного уже джиголовкой 7 грамм. Кстати, на этот виброхвостик у меня на такого цвета жереха я поймал. Вот такой у меня славненький. И вот взял для окуня, так как все-таки я хочу здесь поймать крупного окуня. Так, что у меня там еще? Вот это у меня с другого магазина. Я свернул вот так прямо в чек. Так. Вот такой вот. Резина вся хорошая, вся мягенькая. Что мне нравится, вот здесь на резине прямо написано размер. Это 10 сантиметров. Так, и фирма какой-то. Марис какой-то. Не пойму. Буду пробовать. Вот такой виброхвостик. Вот. Клевый. В основном по 2, ну такие, которые мне нравятся цвета, я беру сразу по 3 штучки, вдруг оторву. Или как. Сегодня попробую попробовать эти цвета. Так, опять я их заверну. Собираемся мы сегодня опять до вечера. Ну, как до вечера, часов до 6 максимум. Так, что у меня там? Что-то еще есть. Вот такие вот зелененькие виброхвостики. Беленькие. Вот тут с красненькие даже. Вот это окуневая, наверное, должна понравиться окуню. Сегодня я ее обязательно попробую. Так не рыбачил на спиннинг. Всем привет! Приехали мы сегодня снова с Фаридом на рыбалку. Попробовать половить крупного окуня. Ну, если попадется судак или жерех, мы вообще будем в восторге. При таком ураганном ветре, не знаю, будет ли сегодня что клевать или нет. Ну, будем пробовать. Фарид уже плюнул, ушел на канал туда рыбачить на фидер. Я все-таки буду продолжать. Поставил вот такой виброхвост от фирмы Fox, 10 сантиметров. 20 грамм груз у меня джиголовка. Вот такая вот. Начну, пожалуй, с нее, а там буду... Да, хочу, ребят, сказать, на прошлой рыбалке у меня крупный судак сошел вот с таким вот виброхвостиком. И я, как бы, повторюсь, докупил, съездил еще пару штук.
Ну что, буду пробовать. Я думаю, что все-таки ветер не даст сегодня мне половить в удовольствие. Привязал зонт уже вот. Конечно, хорошо он выручает, так как иногда идет дождик. Там зацеп какой-то. На прошлой рыбалке он мне все покоя не давал. И сегодня уже зацепился. Конечно, 20 грамм. Джиголовочка, наверное, великовата. Ну, здесь как бы и глубина. Вот куда я бросаю, это метров 25 от берега. Там метров, ой, как бы не соврать, метра 4,5-5. Я здесь как-то смотрел эхолотом глубину, так что структуру дна всю знаю. А потом идет дальше свал метров на 8. Такой. И вот я на прошлой рыбалке на краю бровки, у меня была поклевка судака, и я его уже подвел как бы к берегу. Но не мой, видать, был. Не хочет рыба клевать. Так, убираю 20-граммовую. Оставлю точно такую же, поменьше. Вот только. И 14 груз будет у меня. Тяжеловато сильно здесь, так как спиннинг надо прижимать к земле. А груз тяжелый, не могу его оторвать. Вот она. Надо пробовать сегодня все. Что-то рыбка капризничает. Дугу прямо как сильно натягивает. Хотя я сразу практически погружаю шнур в воду, но все равно дуга. Очень много ракушки здесь на дне. Прямо вытаскиваешь через заброс. Считаю, что по ракушке. Пойду-ка я Фариду схожу, попроведаю его, что у него, как дела идут. Что, Фарид, как у тебя здесь? Поймал? Не. Как дела? Стоит. Стоит? Ну ясно. Так, метров на 50. Я сместился вниз от машины. О, здесь ветер вообще аж свистит. Ветер свистит. Сейчас смотрим. Нет, не хочет. Так, попробуем на канале. Здесь ветер, кажется, а здесь за бугром ветер поменьше. Может, здесь хищник
стоит. Да, здесь хоть по шнуру заметно, когда джиголовка касается дна, а там так ветер все выдувает. Здесь можно контролировать и приманку, и все. Здесь что одно плохо, здесь очень крутая бровка и лежит булыжник, вот такой вот точь-точь. И можно потерять приманку. Я здесь даже на фидер судака вытаскивал. Небольшого. Где-то 48 под 50 сантиметров. Ну, было дело на опарыша. Не хочет, надо приманку менять. Сейчас вот так веером побросаю. Туда, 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 туда. Ох, чайки что-то закружили. Это к рыбе точно. Маленько выглянуло солнышко, прояснилось. Может, ветерок стихнет. Под вечер, может быть, будет что-то проклевывать. А пока у меня чайная пауза. Ой, вкуснотища такая, вообще вкусная. Может и распогодится. Так, ребята, поставил я вот такую приманку. Это, по-моему, сколько она, я не знаю, 7,5, по-моему. Фирма Fox. Буду пробовать. Ставлю вот такого червя. Все уже поперепробовал. Ничего пока не хочет. Вот так вот. Неужели на него не захочет брать? Тогда не знаю. 10 градусов, а прохладно. Так, все. Вот такой вот червячок. Ну, чувствует мое сердце, на него сейчас будет сразу поклевка. Течение, конечно, здесь сильное. При падении чувствуется, что как грузик маленько протаскивает.
Конечно, маленько великовато, но цвет идеальный такой. Груз 14 грамм поставил. Летит превосходно. Осталось только рыбу поймать. Даже не верится. В прошлую рыбалку здесь такой клев был. А сегодня ни разу не притронулся никто к моим приманкам. Сколько их попеременял, надо было просто увидеть. И груза разные. Все, ну меньше 10 грамм я не ставил, смысла нет при таком ветре. Ой, не знаю, если эту уж приманку не хочет, то тогда что ему ставить? Но еще не вечер. Точно рыба, Фарид. Рыба. Я не вижу еще, темно. Да нет, не судак. Судак. Да нет. Судак. Да нет, жерех. Или судачок Судак. маленький. Давай его. Бери руками. Мочи. Ну-ка, показывай мне. Вот такой вот судачок под конец рыбалки попался. Ну и то результат. Да, Фарид? Ладно. Отпусти. Ну да, конечно, отпущу, маме. Стой, дай вот так вот его. Вот такой расщеперился. Красавец. Вот под вечер, видишь, попался. На этом мы будем заканчивать сегодняшнюю нашу рыбалку. Уже стемнело, пора ехать домой. Мне в конце рыбалки, как стих ветер, посчастливилось все-таки поймать одного судака, не крупного, но все же. В общем, кому понравилось, ставьте лайки. Всем пока!